Что делать, если ваши «Жигули» не заводятся? С помощью мультиметра проверяем заряд аккумулятора. Если мультиметр показывает меньше 12, придется заряжаться. Если с аккумулятором все в порядке, пытаемся напрямую завести машину без зажигания. Для этого нам потребуется провод И исключить из нашей цепи зажигание. Если напрямую машина не заводится, значит проблема либо во втягивающем руле, либо в стартере. Go на замену. Ну а если машина заводится, значит проблема в зажигании. Обязательно проверь 3 провода в замке зажигания и всю цепь, которая идет до стартера. Это базовая база. Подписывайся, твоя АвтоВАЗовна.